We're getting nowhere. Okay. The previous take was great. All we had to do was drop the pole that much. Пробу сдали прямо, прямо 25 метров прямо и пойдем любовь. Я не стану давать интервью. Я не даю интервью. У нас секретная информация. Я не уполномочен его рассказывать. Не надо, не надо, серьезно. Это очень тяжелая работа, но кто-то должен ее делать. Yeah! Прекрасная погода, прекрасный день. Начинается наша история. Iguaro everywhere, it's just... Карпаты — это чудо. Тут все абсолютно натурально. И девушка у нас тоже натуральная. Справжний человек ее обирает натурально. It's looking beautiful. Let's go one more. Пошли. Where it's really good. Начало положено. Мы сняли нашу девушку в этой прекрасной долине. И сейчас переезжаем к горному ручью. Отже, на цій локації ми зніматимемо зараз пару фрагментів просто, як дівчинка крадеться через ліс. Супер! Do what you would naturally do. You almost hear somewhere like this. Yeah, that's lovely. Наташ, пошла. Обернись. And again. Обернись. We're trying to shoot very quickly so we don't lose that time. Толі, пішла. Дальше, дальше, дальше. Смотри. А що так брати? Ви ж мені сказали, що... Джоні, yes. Do we need to shoot only onion and tomato? Yep. We're done! Yes! Всім дуже дякую. На сьогодні зйомку завершено. Собака, я тебе вже цілий шашлик скормила. Хватить попрошайничати. У нас была такая сложная задача найти красивую спелую пшеницу, но в горах. Вот мы приехали в Мукачево, посвятили этому целый день, и потом два дня мы осваивали горы. Получается, мы освоили весь Закарпатский район. Пришла. Стоп! Наташ, в палаточку уходи. Зайди глубже в воду, надыми и потом уйди влево, спрячься за куст. Take that out of breath. Ой, так, эти мешки таскать с одеждой на актрису. Всем дуже дякую.
Съемка на сегодня завершена. Thanks a lot, everybody. That's a wrap for today. Дуже складно утримати ту саму тонку межу між тим, що можна показувати роботодавцям, замовникам або пересічній аудиторії, і тим, що насправді коїться в нас в голові. Було тяжело, но ми це зробили. І з погодою нам дуже-дуже-дуже повезло. Спасибо всім. Но не розслабляйтесь.